Увидели и ахнули. Публичная кадастровая карта Украины, которая недавно появилась в интернете, обеспокоила столичных экологов. Проанализировав ее, защитники природы обнаружили, почти в 30 заказниках из 200 земля уже полностью или частично раздана под частную застройку. Почему, выясняла Ирина Романова. Как только кадастровая карта Украины появилась в открытом доступе, эколог Алексей Василюк и его коллеги сравнили ее с картами заказников Киевской области и обнаружили. В серии лесники э, заказник гора Козинска, он майже полностью отдан под забудову. Можно по каждой делянке кликнуть мышкой и всплывая табличка с ее кадастровым номером. Если верить кадастровой карте, говорит, частично или полностью отдана под застройку седьмая часть природоохранных объектов области. Это Обуховский заказник рядом с Киевом. По закону его земли нельзя не застраивать, не отдавать в частную собственность. Однако, как уверяют экологи, треть его территории уже в частных руках. Вдоль Обуховского шоссе возле поселка Казин, где земельные скандалы не утихают много лет, тянется несколько десятков так называемых фасадных участков от 30 соток до 3 гектаров. Відповідно до э, щита, який перед нами стоїть, охоронного знаку, це є територія заказника Обухівський. Якщо вірити знову ж таки карті, это власність є кадастровый номер. Кто особо мы не знаем. По кадастровым номерам мы попытались выяснить, кто, кому и когда выделял участки в заказнике. В центре гуземельного кадастра, создавшего вышеупомянутую карту, фамилии собственников на делом назвать отказались, ссылаясь на закон. Но кое-что рассказали. Один из проверенных участков, он выделялся в поселке городского типа Казин. И участок был выделен в 2007 году. На каких основаниях мы решили поинтересоваться у председателя Казинского сельсовета? По телефону он пообещал ответить на наш вопрос, но на месте мы встретили только охрану. Мы Кидываем ничего не знаем. По закону менять границы Обуховского заказника может только облсовет, который 10 лет назад его создал. Возможно, областные депутаты уже сделали это и землю раздавали законно? Не изменивали мы ничего. Мы только принимаем новые заказники. Граница заказника меняла и выделяла там землю райадминистрация, говорит ее председатель. Но делала это предшественник. То запытана до той влады, которая была до 2010 года. В прошлом году незаконным выделением земли в заказники заинтересовалась прокуратура района. Правда, судиться стало почему-то не с теми, кто выделял участки, а с их хозяевами. Если говорить про Обухевский, то 16 гектаров, те, которые на сегодняшний день. Охвоплені позовами і заяво на до суду до скасування права власності про відміну державных актів. Если суд отменит госакты на выделенные участки, их вернут государству. Уверяет Константин Пасіка. Тем временем прокурор Киевской области уже дал задание своим подчиненным в районах проверить информацию экологов о незаконном выделении земли в других заказниках. Елена Романова, Вячеслав Фролов, Александр Пономарев, Владимир Самченко. Подробности телеканал Интер.